Всем привет! Всем знаком этот чайник для заварки. В чем проблема? Из-за долгого использования сбивается ситечка. То есть практически невозможно продавить поршень вниз. Настолько сильно она забивается. Что я делаю в этом случае? Разбираем. Здесь у нас получается 3 составные части. Ситечка я пробовал отварить в кальцинированной соде, вываривал, но это не принесло результата. В итоге сошелся на таком способе. То есть берем досочку, ложим ситечко, берем иголку любую и таким образом вращаем и в хаотичном порядке делаем пробои. Заниматься можно до тех пор, пока не надоест, в принципе. Дырочки получаются достаточно маленькие. Чтобы их увидеть, нужно подсветить вот таким образом. Получается как звезды на небе. Далее все собираем в обратном порядке. Все, чайник готов к использованию и будет также работать, как только что прибыл из магазина. Всего доброго.